осуждая ее или оправдывая. Я думаю, не надо ни осуждать, ни оправдывать. Мы не знаем, что там у нее в душе происходило и почему она так поступила. Но ребенок, Ирина, и маленькая дочка 3-летняя, умерла от голода в этом приюте. В этот приют послали достаточно много продуктов для детей, но они все оседали у персонала, который тут же их продавал. Сами понимаете, жизнь – это жизнь. И самое главное, что Марина не знала, что с ее мужем. Жив он, не жив, где он, в каких далях. И однажды через их общего друга она узнала, что он жив, и что ему удалось эмигрировать во Францию. Это был 21 год, и Марина решила, что она должна воссоединиться с мужем, и начала оформлять документы и просить разрешения для того, чтобы ее выпустили за границу. Она этого добилась и сначала переехала в Берлин. В Берлине она прожила недолго, воссоединилась там со своим мужем. За 2 месяца она написала 30 произведений. Потом они переехали в Прагу. В Праге они жили достаточно долго, и там у Марины было несколько романов с друзьями ее мужа, с Борисом Пастернаком. И там она забеременела и родила сына долгожданного. Она хотела назвать его Борисом, в честь Бориса Пастернака. Ходят слухи, биографы пишут об этом и рассказывают в фильмах, что она даже не знала, кто отец ребенка. То ли Борис Пастернак, то ли ее муж Сергей Фрон, то ли еще один из ее поклонников, близкий друг Сергея Фрона. Слушайте, я не помню, как его зовут. Не помню. Николай Радзевич. Да, Радзевич, совершенно верно. Итак, у нее родился сын, Георгий. Она звала его Мур. Она звала его Мур. Они во Франции жили очень плохо, очень бедно, нищенствовали. Ее произведения были никому не нужны. Эмиграция не приняла ее как поэтессу. Правда, однажды в Париже она организовала сама свой творческий вечер. На него пришло очень много людей. И после этого она заработала много денег на этом вечере. После этого о ней много говорили, но пресса не приняла ее восторженно, очень критично. Но, по крайней мере, на эти деньги они смогли съездить отдохнуть на побережье моря, и она была счастлива. Потом снова забытье, нищета, и вдруг ее муж начинает приносить деньги в дом. Марина никогда не задумывалась о том, откуда он взял эти деньги. Оказывается, Радзевич, их друг общий, завербовал Сергея Фрона в качестве, буду простыми словами говорить, шпиона, есть такое слово? Есть. Который работал на советскую разведку, НКВД. И тогда у них стали появляться деньги, и они перестали нищенствовать, они стали более-менее прилично жить. Но жизнь такая штука, что однажды ее мужа обвинили в убийстве бывшего белогвардейца, и ему пришлось скрываться и вернуться в Россию. И тогда она принимает решение через некоторое время. А ее, кстати,
допрашивали, она ничего не знала про его деятельность, но много пережила по этому поводу. И в конце концов, в 1939 году она принимает решение вернуться в Россию, тем более, что ее дочь тоже, уже взрослая девушка, тоже уехала в Россию. И там был ее муж. Она, несмотря на все свои сердечные приключения, все-таки была верна и предана своей семье. Хотя мы точно не знаем, почему она приняла решение вернуться в Россию. Может быть и потому, что она совершенно была не востребована своим творчеством за границей. Наверное, это тоже сыграло роль. Сыграло роль и то, что они жили очень плохо. Хотя никто и не обещал, что в России они будут жить лучше. Тем не менее, она собралась и с сыном вернулась в Россию. Их поселили в писательском поселке Болшево, да? А? Так. Но там они прожили недолго, поскольку не только ее мужа арестовали, но до этого еще арестовали и дочь. И Марина Цветаева, она все время была на грани. Она все время ожидала, что за нее тоже придут. Все-таки это были годы такие